Что касается по ремонту поликлиники, то да, у нас заложено на 2022 год по федеральной программе ремонт поликлиники. Ремонт поликлиники вместе с тепловодоснабжением, отводящей системой. Ну, будем ждать. Пока что сдвигов никаких нет. Работают по ПСД, но ждем дальнейшей информации, потому что финансируем это не мы, а Департамент здравоохранения. По финансам будем работать.